Массажный крем компании «Ирсак» – это скорая помощь на дому. На видео вы видите его нетрадиционное применение. Если вас беспокоит сухой кашель, выдавите немножко крема в чайничек, залейте кипятком, закройте крышечкой и через носик вдыхайте пары крема. Его противовоспалительные свойства окажут очень благотворное влияние на ваш сухой кашель. Он станет намного мягче. Также рекомендую вам использовать этот крем для растирания грудной клетки и пяточек на ногах. Всем желаю крепкого здоровья!